Мы едем сейчас через весь город по набережной. Мы едем на выставку ретро-автомобилей. Надеюсь, будет интересно. Да, вот столько места под капотом у машины. Можно 2 спальных места организовать на пикнике. Здравствуйте, расскажите, пожалуйста, как впечатление? Конечно, классные машины. Тёмка немножко устал. Блин, они огромные такие, не знаю, там двигатели, не знаю, литров по 5-7, наверное. И сносу нет. И туда еще к двигателю можно еще 2 человек. В багажник пару трупов еще вместе. Машины старинные. С какого года машины? Цены немалые, 49-й год. Кто владелец коллекции? Я не знаю. А у вас какие впечатления, молодой Тебе человек? понравилась машинка? Да. Хорошо. Ты придешь сюда еще? Да.
тебе понравилось? Да. Еще приедем сюда? Да. Поедешь на машине сейчас? Домой немножко устали, но время провели очень здорово. И машинки нам понравились, и сам торговый центр нам понравился, хоть мы здесь не первый раз. Хоп, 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 хоп. Если вам нравятся наши видео, подписывайтесь на наш канал. Мы всегда очень рады новым друзьям. Пока-пока!